Я думал, моя жизнь – это мой выбор. Я всю жизнь боялся ошибиться. А теперь я ошибаюсь каждый день. Девушка, как вы надоели со своей этой свадьбой. Некоторые вообще никогда не женятся. Все нормальные женятся. Но нормально – это не ваш случай. Повторяй, я хочу замуж! Я хочу замуж! Давно с ним общаешься? Я видела его первый раз в жизни. Ты мне вчера звонила с его телефоном. Он дал мне позвонить. Мне неудобно было отказывать. Я с ним спала. Ты максимум, что можешь сейчас сделать, это какому-нибудь дурачку на содержание устроиться. Почему на содержание? Выйду замуж. Значит так, идешь замуж на зло бывшего. Помнишь соседей наших? У них еще мальчик был. Сережа, жених твой приходил к тебе свататься. Мам, мне 6 было, когда мы переехали. Подожди! Слушай, я тебя вообще 3-й раз в жизни вижу. Детственный счет. Будет фиктивный брак. Ну, хочешь, я тебя сплачу? Сергей. Я тебе в детстве попу мыла. Спасибо. А свадьба нужна шиком и размахом, чтобы всех бесило. Ты что, подделка? На фото будет Тиффани. Я думаю, что если я выйду замуж, я всем докажу, что я нормальная. Ты нормальная. Нормальный не женит на себя первым встречным. А я тебя люблю. Я хочу быть с тобой. Вопрос в том, чего хочешь ты. Я не хочу на тебе жениться. Если ты мне будешь говорить нет, я тебе ноги вырву. Своей влюбленностью.